«Мое время придет», неоднократно предвещал Густав Малер, зная, что однажды его музыка будет известна всей планете и будет изменять мир. Добрый вечер, уважаемые дамы и господа, дорогие друзья! Национальный симфонический оркестр Республики Башкортостан и я, Дмитрий Крюков, продолжаем цикл просветительских концертов «Музыкальная культура Европы». И наш сегодняшний второй вечер посвящен музыке великого австрийского композитора Густава Малера, чье творчество, чья музыка сегодня занимает первые строчки в мировых рейтингах самой популярной и исполняемой симфонической музыки. И делит он эти первые места только с Бетховеном и Моцартом. В России своего слушателя музыка Малера нашла с некоторым опозданием, продолжает находить, но уже сегодня, например, в Москве, услышать исполнение симфонии Малера можно по меньшей мере еженедельно. Сегодня музыкальный мир задается вопросом, как же этому человеку, этому композитору после практически полного забвения, в которое он впал после своей смерти, он был практически неизвестен никому, его забыли, но после этого сегодня он сместил Бетховена как самый влиятельный симфонист второй половины 20 и 21 века. Почему Малер? Почему он заставляет нас плакать? Взяв свою трагическую судьбу за основу, за нотный стан, Малер обнажает, открывает публике самые сокровенные и интимные переживания, давая почувствовать нам, сидящим в зале, сострадание к ближнему и обрести утешение. Наш сегодняшний вечер будет построен по принципу контраста. Первое отделение камерное, лирическое, тихое, душевное. А второе отделение, по-другому как титаническим и колоссальным, назвать нельзя. В начале нашего вечера прозвучит раннее сочинение Густава Малера, вокальный цикл для меццо-сопрано или баритона и фортепиано, песни странствующего подмастерья, который был написан в 1883 и 1884 году. Интересен тот факт, что 3 годами ранее, в 1981-м, Малер участвовал в композиторском конкурсе имени Бетховена и представил на суд авторитетного жюри свою гигантскую, огромной значимости партитуру, жалобную песню. Но большую денежную премию жюри сочло нужным присудить другому композитору. И Малер, оставшись без материальной поддержки, поскольку за его спиной была бедная семья, родители, несколько братьев и сестер, он решает искать себя на другом поприще, дирижерском, и после 2 лет скитаний обретает место второго дирижера и хормейстера в оперном театре города Кассel. В этот период и был написан этот вокальный цикл, который посвящен безответной любви Малера к певице Йоханне Рихтер. В первоначальном замысле было 6 песен, написанных на собственные тексты Малера, но впоследствии осталось только 4. Спустя 10 лет после написания версии для голоса и фортепиано Малер решил переработать этот цикл для оркестра, конечно же, под влиянием своей первой гигантской симфонии, в которую он полностью включил 2-ю и 4-ю песни из этого вокального цикла. Музыка песен странствующего подмастерья продолжает линию великого Франца Шуберта и его вокальных циклов «Прекрасная мельничиха» и «Зимний путь». Даже содержание очень похоже, как говорил сам Малер, странствующий подмастерье после ударов судьбы, отвергнутый возлюбленной, придет, куда глаза глядят. И будучи уже всемирно известным мэтром, музыкантом, дирижером, Малер продолжал называть себя странствующим подмастерьем. Полный дословный перевод этих 4 песен вы можете посмотреть в своих программках. Я специально сделал этот перевод для сегодняшнего концерта. Он не литературный, но он очень точно соответствует тому, о чем идет речь в цикле. Цикл состоит из 4 песен. Первая песня лирическая, грустная. «Когда мое сокровище справляет свадьбу, наступает для меня трагический день». Вторая песня, полная юношеских надежд и радостей, «Шел я утром через поле», где Малер восхищается окружающей его природой. Третья песня, трагическая кульминация цикла, «Нож как пламя жгущий». Малер сравнивает свою любовь, безответную любовь, с кинжалом, вонзенным в его сердце.
И, наконец, четвертая песня — это лирическая философская баллада, написанная в излюбленном Малером стиле, в стиле траурного марша. Композитор как бы прощается со своей возлюбленной. Он говорит: «О, два голубых глаза, почему вы не сочли нужным, дословный перевод, обратить на меня свой взор?» Эта песня завершает цикл. Малер как бы прощается со своей возлюбленной, но продолжает смотреть дальше в жизнь. Итак, Густав Малер, вокальный цикл песни странствующего подмастерья в 4 частях. Солистка Большого театра России Юлия Мазурова, меццо-сопрано.
Вторая половина 20 века стала временем тотальной популярности Густава Малера. С одной стороны, его музыка использовалась популярными развлекательными медиаканалами, а с другой стороны, она исполнялась на масштабных траурных церемониях. Так, например, выдающийся американский дирижер Леонард Бернстайн через неделю после убийства Кеннеди исполнял вторую симфонию Малера в память о Кеннеди. В 2001 году, после страшного теракта в Соединенных Штатах, радиостанции Америки окончательно заговорили о том, что Малер предрек и обрисовал все катастрофы, произошедшие в 20 веке. Вторая симфония, пятая симфония, девятая симфония Малера стали действительно музыкой, когда 20-тысячные, 30 и более тысячные стадионы со свечами в руках оплакивали жертвы. Вот что говорит выдающийся немецкий баритон Матиас Герне о цикле «Песни об умерших детях», который вы сейчас услышите. Каким-то непонятным, загадочным образом, при всей глубокой интимности и трагичности этой музыки, в конце возникает понимание того, что детям, которые так рано ушли из жизни, сейчас лучше там, где они находятся, чем на земле, где они были до этого. Парадокс музыки Малера заключается в ее дуальности, в наличии второго смысла. Так, самые яркие, красочные, пафосные страницы Малера, мажорные, заставляют нас плакать, а самая трагическая и тонкая музыка возносит нас до небес. Оригинальный поэтический цикл «Песни об умерших детях» был написан немецким поэтом Фридрихом Рюкертом в 1833-34 годах и состоял из 438 стихотворений. Густав Малер обратился к этому циклу в 1901 году также не без влияния Достоевского, который был для Малера больше, чем просто писателем. Даже своим коллегам и особенно молодым ученикам, молодым коллегам Малер всегда советовал: читайте Достоевского, это важнее, чем изучение контрапункта. А однажды в письме другу Малер признался, что всю жизнь писал музыку, отвечая на вопрос Достоевского: «Как я могу быть счастливым, если где-то в мире страдает другое существо?» Просветление, которое наступает в конце этого цикла, действительно возносит нас до небес, а та тишина, которую можно послушать уже после окончания музыки, это именно то, о чем говорили все великие композиторы, когда поясняли, что самая значимая музыка находится в паузах и в тишине. Цикл «Песни об умерших детях» отличается своей одноплановостью и камерностью. Часто голосу солиста вторят только один или два инструмента, или группы инструментов. Сам цикл состоит из 5 частей, и также дословный перевод вы можете найти в своих программах. Лично для меня цикл «Песни об умерших детях» гораздо более широк и глобален по своей значимости. Это взгляд в будущее, взгляд в бесконечность. Это размышление о далеких трагедиях, происходящих сегодня событий с человечеством. Итак, Густав Малер, «Песни об умерших детях» в 5 частях. Солистка Юлия Мазурова.
О,